Всем привет, ребят! Не могли мы с Антохой обойти такую прекрасную погоду и приехать закрывать сезон твердой воды. Приехали на стоячий водоем, естественно. У нас уже река недели две, наверное, как открытая вода, поэтому приехали закрываться. Такой вот у нас снегопад ночью прошел. Снега насыпало, просто капец, дорога ужас. Ехали, но наконец-таки приехали. Привет, Антох. Ребята, всем привет. Взял я с собой палатку на случай, если дождь пойдет, потому что вчера весь день был проливной дождь. И дабы обезопаситься, не промокнуть, взял палатку для того, чтобы в случае чего спрятаться. Ну, собственно говоря, идти нам пришлось недолго, уже пришли. Сейчас будем искать место, точку. Я тут зимой ни разу не ловил, да и летом, скажу, тоже не ловил, только купался. Поэтому будем смотреть, будем искать. Возможно, что-нибудь даже и поймаем сегодня. В общем, будем пробовать. Заход, в принципе, нормальный, но водичка из-под берегов немножечко выступает. Ну, собственно говоря, вот мы с Антохой на льду. Сейчас посмотрим, проверим. Куда идти, я даже представления у меня нету. Надо сейчас будет, как в первый раз. Ну, в принципе, лунки-то видны, где люди бурят. Наверное, вот будем по ним пока ориентироваться. Вот в этом затоне? Ну, вот, значит, сейчас в затон пойдем посмотрим, эхолотом пробьемся. Тут, конечно, акватория не маленькая. Я думаю, поискать можно будет. Глубина здесь до 12 метров, ребят, представляете? Это карьер бывший. Собственно говоря, вот такая вот история. Тут рыбы нет. Это ты в целом за рыбалку сказал? Барбос. Глаза добрющие, будет нас охранять. Еще один. Ну, это свой какой-то. Ищем рыбу с эхолотиком. Будем смотреть. Это наш помощник. Джульбас. Не, вы мне здесь меня не окружаете. Братульки. Два брата. Пойду вон тот затон оббурю. Ну что, ребят, особо придумать ничего не буду. Замешаю сейчас 750-граммовую пачку прикормки Вабик Универсал. Универсальный, серия Айс, зимняя. Ловить буду на удилку от Талисмана Рыбака Сарога Лайт. Такая вот мормышечка с бисером. Может быть, впоследствии сниму, поменяю, будет видно. Кивочек под эту мормышечку у меня стоит 0,35-0,6. Где-то там. В общем, фокусироваться особо не хочет. Во. В общем, сейчас замешаю, закормлю пару луночек и, собственно говоря, будем ходить искать, смотреть, где чего у нас там будет показывать. Снег продолжается, прекращаться он, я думаю, сегодня не будет, поэтому лишь бы дождя не было, а там, как говорится, прорвемся. В общем, все, мешаемся, кормимся и ловим. Вот такая вот вкуснятина отправляется на глубину 5 метров. Ух ты, хорошо проверил. Так бы раньше времени открылось. Пока по одной кормушечке, потом там, если, как говорится, рыба подойдет, то будем докармливать. Сейчас так вот медленно, но верно опускаем. Упала.
Оп. И достаем. Первый есть. Переместились немножечко с Антохой на глубину 6,5 метров. И вот я уже одну рыбу поймал. Помесь плотвички с подлещиком. Закормил. Будем ждать. Сейчас вот до смешного, ребят, плотву сейчас достал. Такую прям 200. Вообще отлично. Бросаю ее. Хоп. В старую лунку попал, и она уплыла. Вот, поклевки мало-помалу присутствуют. Не сказать, что клев как на черных камнях, но так или иначе. Поклевочки есть. Будем ждать, может быть, рыба все-таки подойдет и будет проявлять активность. Вот такое вот у нас, ребят, снежное 3 апреля. Погода шутит над нами. Ветер усилился, идем с Антохой за палаткой. Будем ставить палатку. Там я 4 лунки, вот где я сел, там 4 лунки. Нам с ним точно этого с головой хватит. Фух, окушка еще мелкого поймал. Ну и поклевочки так, они проскакивают. В принципе, у меня на точке рыба-то она точно есть. Ходит она. Поэтому решили поставить палатку, ну и дабы спрятаться от нелетной погоды. Поставим тогда и будем ловить рыбу. Как говорится, рыбалка рыбалкой, а обед по расписанию. Сели в палатку. Эхолот рыб показывает. Поклевки, шевеленки есть. Сейчас Антоха закормил. Поэтому сейчас немножко все угомонится. И, собственно говоря, я думаю, должна набрать начать рыбу до хрена. Вот эти полоски, это все рыба. В общем, приятного аппетита. Сидим, ждем. Не матюкайся. Оп. На шоколадку взяла. Только подиповала, сразу же поклевка. Ладно, такая давай. плотвичка. Красавица. Очередная поклевочка. На все клюет только после того, как шоколадом сбрызнешь. Блин, что-то хорошее, бойкое. О, плотвичка какая. Оп, оп, вот такая красотка. На 2 мотыликов. И все это шоколадом сбрызнул. Настоячку. Такого плана. Тут грузики. И от них поводок сантиметров, наверное. Ну, фокусируйся. Грузики. И от них поводок сантиметров 15. Такая самая обычная. Окушки. Не крупные. Чуть шевелил. Тимошин. Что-то там, ребят, шевелит, да шевелит. Как-то качает. Еле-еле. Может стихануть? Нет, нет, ни хрена.
Погода подутихла, ребят. Единственное, что ветер, наверное, остался. Снег кончился. Ну, вместе с погодой тут все. Клев не наладился, скажем так. Редкие поклевки проклевываются. Ну, очень все грустно. Причем у всех рыбы очень много, но она стоит сантиметров 80-70 от дна. И, собственно говоря, неактивно. Единицы опускаются какие-то на дно. Вот они и клюют. Ну, поклевки есть. Вот, ребят, эхолот кажет. Рыбы тьма. Она стоит. Вот, хорошие экземплярчики стоят. Но, к сожалению, она не на дне. Вот видите, подъем пошел. Прям рыба видно, как ходит. Такая вот история. Рыба сегодня просто-напросто отказывается брать. Экземпляр хороший, блин. Но не берет. Ушла. В общем, рыба говорит, что клевать не будет. Мы с Антохой будем собираться. Благо, пока снега нет, сейчас палаточку соберем. Будем потихоньку собираться. Плохо сегодня. Одним словом. Рыба бастует, погода меняется. Сейчас будем собираться, да домой поедем. Погода вот уравновесилась вроде, более-менее. Ну и, как говорится, напоследок у Антохи поклевка. Он радостно тащит. Даже чуть Радостно. сопротивляется. О, какая. Ну мы ее сейчас. Латевичек. Мы ее сейчас сразу и отпустим. Ну-ка. Ну хорошие вот. Такие бы клевали бы одна за одной. Может, сейчас начнет брать еще. Было бы вообще шикарно. Так я уже удочку собрал. Ты разберешь ее. Все, ребят. Палатку собрали. Вещи собрали. Мусор собрали. Идем сейчас в сторону машины. В общем, сезон закрыли. Душа спокойна. Хорошо или плохо, это уже дело десятое. Пока встречаемся на ютубе. Возможно, его скоро закроют, поэтому ссылка на контакт Антохин мой я оставлю в описании. Кому нужно, кто не хочет теряться, добавляйтесь, будем там общаться. Ну и VPN, естественно, никто не запрещал. В общем, ребят, всем ни хвоста, ни чешуи. Всем до новых встреч. Антон Николаевич, пока. Вовик, привет. Привет, Вован.